Жила-была добрая мама Туча, и было у нее много деток-капелек, и учила она своих деток делать добро. И прилетели капельки свои добрые дела делать. Прилетели они в Африку, где давно не было дождя. А в Африке жил слон. Он очень любил бананы, и капельки полили его любимые пальмы. И на пальмах выросло множество бананов. Спасибо, капельки, друзья. И полетели капельки дальше. Увидели они вызревшую реку и наполнили ее водой. Рыбки поблагодарили их. Спасибо. Полетели капельки дальше и увидели цветок. Он был очень грустный, и капельки полили его. Расцвел цветок раньше прежнего. Бабочка и божья коровка любили этот цветок и сказали: «Спасибо!» Полетели капельки дальше. Прилетели они в лес и наполнили его оживительной влагой. И выросли грибы для ежика, и трава для оленя, и ягоды для мишки. И капельки еще поиграли с лисичкой и умыли ее. Ах, как заблестела моя шубка! Капельки, уставшие, но очень веселые, полетели к маме Туче и начали рассказывать ей о своих хороших делах. Thank you.